Вот такой вот каминчик получился из простого кладочного кирпича. Ну, вообще заказчик вначале планировали с ним сделать подотделку, он планирует. Но в процессе он жаловался, что с финансами не очень, и что не так скоро он это все сделает, и может быть он его даже покрасить захочет. Короче, пока не знает. Внизу будет столешница, приступок такой, и сверху доста. Здесь кора будет с гипсокартона. Вот. Обычный кладочный кирпич черновой. Вот такая вот штука получилась. Приточка холодного воздуха с улицы для горения. Задвижка стоит. Закрыть, открыть. Вот в пол пустили. Конденсат с трубой тоже выпустил на улицу. Дымоход керамический. Вот. Базальтом сверху кладки защитил. Задвижка полуоборотная рубцовская. Так. Вот каналы воздушные. Воздух с улицы дует. Камин подпитывает кислородом для горения с улицы. С одной и с другой стороны. Для того, чтобы камин не забирал горячий воздух, нагретый из комнаты. Зазор, как всегда, базальтовый картон. И, как всегда, никаких уголков. Никакого металла в топке. Все внутри. На шпильках. Все перемычки на шпильках. Никаких уголков. Каминный зуб. Тут уже топили немного, проверяли. Все горит четко. Ждем заказчика, чтобы растопить. Вот такой вот малыш получился. Так что можно при желании, пока денег нет, и такое сделать. А потом, конечно, все это будет облицовываться камнем, мрамором, когда настанут лучшие времена.